кулер шумит, либо процессор греется, либо компьютер не включается. Вот в данной ситуации у этого монстра, значит, на стартовом экране появляется запись CPU Fan Error, что означает ошибка запуска кулера процессора. То есть на процессоре стоит кулер, который, запускаясь, развивает обороты и передает сигнал на центральный процессор о том, что он развил обороты, поэтому как бы все нормально. Если в достаточной степени кулер не развивает обороты, поэтому выдается ошибка перед стартом операционной системы о том, что вот как бы с кулером проблемы и надо с этим как-то бороться. Вот сегодня попытаемся с этим разобраться, как с этим бороться, устранить эту ошибку. Сейчас я быстренько доберусь до кулера. Вот. И что нам нужно будет для того, чтобы устранить эту проблему? Ну, как бы отверточки, еще один набор отверток. Я думаю, достаточно будет вот такой одной. И самый главный компонент — это вот такая штука. Ну вот, значит, разобрали мы это чудовище. Значит, на первый взгляд тут сразу бросается что в глаза? То, что под кулером радиатор полностью забит. Ну, как бы не то чтобы уж полностью, но очень есть большие сегменты, в которых просто даже воздух не может проходить, а это чревато тем, что процессор, собственно, неэффективно охлаждается. В процессе это может перерасти в проблему перегорания, то есть выхода из строя этого процессора, поэтому сейчас будем снимать кулер. Как бы вот сняли мы, значит, этот кулер. Вот, собственно, видно, что здесь очень много всякого рода пыли, мусора, грязи. Это все дело вообще как бы не есть хорошо. Сейчас ищем пылесос, чтобы это все дело устранить. Я надеюсь, у вас как бы есть дома свои пылесосы, поэтому можете смело брать пылесос и аккуратненько, не задевая никакие детали, провода, не сшибая, скажем так, элементы с материнской платы. Для этого можно взять кисточку с длинным ворсом, строительную или художественную, неважно, и как бы помогать сметать эту пыль с помощью пылесоса и кисточки. Ну, собственно, разобрали, сняли, значит, радиатор, отсоединили от него кулер. Ну, как бы вот, скажем так, проблема налицо. Тут лишних слов не нужно. И так все видно. Основная проблема, значит, заключается в том, что кулер не разгоняется. Ну, как бы вот смотрите, у кулера, в принципе, перегорать нечему. Там набор, значит, катушек, которые, скажем так, путем электромагнитного излучения заставляют вращать ротор, на котором закреплен вот этот вот сам вентилятор. Значит, нам просто необходимо добраться до оси, на которой находится, на которой крепится этот ротор. Вот. И, собственно, разобрать, либо можно не разбирая, сюда как бы смазочки. Ну, хотя лучше нет, разобрать. Он туго вращается, наверное, все-таки там мусор попал, что-то еще. Сейчас мы почистим, заново смажем, соберем. Разбираем, в общем, снимаем. Здесь находится кольцо фиксирующее из пластика. Ну, его... Идите к себе урок ведите, вы нам мешаете разговаривать. Да. Ну, вы как-нибудь пылесос мне быстрее найдите, и я уйду. Так, снимаем, значит, кольцо. Итак, сняли мы уплотнительное кольцо.
Разбираем кулер. Ох. Смотри, мне прислали Да. нефтекарталь, да? Как будто он не рисовал. Ну вот там как бы очень все сухо. И смазка такая уже тугая. В общем, она больше мешает, чем помогает вращению. Это надо сейчас все помыть, почистить и заново смазать. И будет все тип-топ. У меня онлайн урок идет, если что. Да? Угу. А у вас нет онлайн уроков? Нет. Мы их не делали, с частью. Понятно. Перед батюшкой, между прочим. О, сразу прям заметно. Вот сразу прям заметно. Потому что до этого он даже так вот не раскручивался. Сейчас прям вообще красота. Ну и все. Я думаю, что вот ошибка это ЦПО фан, как там, error уйдет. Осталось только обратно нам поставить кольцо. Так. Отправь мне смс этот Линкин. Да, Линкин, ну-ка. Я тут что-то не слышу. Она тебе дома сидит. Еще сюда, Спасибо. так сказать, для надеги намажем. Пусть нехай себе будет, лишнего точно не будет. Вот так вот. Так. И вот так. И вот так. Все. С кулером закончили. Дальше приступим к очистке. Так, все. Дальше чистим. Ремонт делаем. Чистим. Да, ошибка у него не включается. Ну, как бы, блин, там все. Проблема. Что там? Ну, это, да. Видел. В общем, приступаем к зачистке. Я вас записываю, да?
Конечно. Вот. Я хочу сказать, если сейчас не будет гудеть процессор, значит вы идеальный специалист. Ага. Записано? Записано, Хорошо. записано, да. Но если он будет гудеть, тогда другое надо видео. Он ошибку точно уже не будет давать. Так. Аппаратчики, наладчики программного обеспечения. Какая предусмотрительность. Я все делаю не просто так. Я 2 раза попу не люблю поднимать с дивана за бесплатно. Все собрали. Заводите. Заводим. Идеально. Смотрим, что кажет нам система. А то где-то Ошибку не выдавал, я что-то пропустил. Первоначальный экран. Нет, он сразу первый экран. Вот, ошибку не выдавала. Почему? Потому что кулер сразу разогнался, и ошибка ушла. Все. Знать никого не надо, просто сообщайте Максиму Викторовичу. Максим Викторович приходит, устраняет проблемы. Гудеть он у меня больше не будет? Гудеть больше не будет. 100%.